Ребята, всем привет! У нас сегодня воскресенье. У нас метель, как в Москве пошла. Предупреждали, короче. Вот время уже 8:30. Выехал. Мне надо в телецентр доехать. Метель, ничего не видно. Выезжаю, короче, на проспект, там посветлее. Короче, жопа. Сейчас отвечу. Вот выезжаю на проспект. Вон, видите, все метет. Капец, короче. Так, в Москве начался ураган, метель. Сейчас потихонечку доедем и обратно. Только по проспекту. Техника вот вся стоит, экскаваторы, вся фигня. Им, короче, передали, что готовьтесь якобы. Они все стоят вот. Так что мы аккуратно едем. Потом лихачат. Нам надо на 50 лет СССР. Я перчатки присмотрел по дешевой цене, короче. 6 рублей пара. Сейчас надо купить, пока есть. Так, надо перестроиться как бы нам направо. Вот сюда вот посерединке встать. Все заметает, ребята, видите, все заметает. Вот сегодня только было солнце. В интернете смотрел, солнце сегодня, завтра. Короче, послезавтра, не знаю. 3 дня, наверное, как в Москве будет фигачить. Вот более-менее еще это. Пурга поутихла. Сейчас выехал с Черниковского моста. Там вообще заметать не видно ни хера ничего. Извините за мат, конечно. Жопа, короче. Зопа. Ладно, поехали потихоньку, ребят. Короче, еду обратно. Снег идет, но без ветра. Есть некоторые места, где заметает. Едем потихоньку. Это у нас проспект. Сейчас уже 9 часов. Где-то 10 пошел уже. Короче, купил перчатки с ПВХ покрытием за 6 рублей, короче. Они продаются все за 15, за 12, короче. Я взял за полстоимости. Они всегда пригодятся, хоть и на работу, хоть и в сад, хоть и куда. Короче, 73 пары взял. 2 пакета целых. Вот, так что покупать нам не надо. Запасся. Где у нас шарахаются? Ну нет, заметает, все равно заметает. Вот у нас. Все равно метет. Я здесь выехал на... Тормозим. На проспект из-за того, что здесь более освещенный проспект, чем ехать. Вон, смотрите, что делается, видите? Видите, заметает прям по дороге, чуть фигачит. Вот. В том дело, что я выехал на проспект, вот он более освещенный, а сейчас, если сокращать путь, там по Комсомольской, там мало освещенности. Более такой моменты ДТП могут быть. Ну я нафиг. Лучше здесь проехать на... Вот, смотрите, видите, что делать. Аж мою машину закачало. Сзади меня тут офигачило. Все, сейчас стоим, поехали. Никого на улице почти что нету. Все сидят по домам. Воскресенье сегодня, но на остановке человека 2-3 есть. И все. У нас вон мир электроники.
Вот такой вот большой. Вот там у нас слева, видите, колесо обозрения. Маленькое есть еще на цилиндренцере, большое колесо. Вот это у нас горсовет. Сейчас проезжать будем. Вот так, короче. Но сегодня вот днем было тепло, хотя ветрено. Вот сегодня я из сада приехал, заехал, короче. Более тепло было позавчера, в субботу. +2, где-то было +1. Я успел, короче, дрова заготовить, все, тырым-пырым. Сегодня тоже еще немножко дрова позаготовил. Ну, как обычно, в сарае убрался, кроликов всем покушать дал, Рексику тоже дал. По отчетам о кроликах у нас нижняя самка такая пепельная принесла нам 8 крольчат, но через 3 дня начались морозы, и что-то крольчиха не стала обогревать их, они все замерзли, короче. Один выводок у нас погиб. Знаю, сейчас вот на случку отправил сейчас с этим, с кровом. А вот они вчера у меня посидели день и ночь. Пересадил, короче. Вот думаю, у меня еще есть две самки Founder, но им еще мало, они до весны будут у меня сидеть, короче. Они уже такие взросленькие, такие нормальненькие, толстенькие все стали. Были худые такие, помните, кто смотрит мое видео, я вам показывал, они такие худые были. Сейчас они такие здоровенькие стали. Откормились, короче, на моих харчах. Харчат-то у меня не хреновые, не фиговые. Сейчас, короче, комбикорм не даю. У меня хлеба навалом. И это хлебом, короче, кормлю. Хлеб даю. Ветки немного. Ветки у нас липовые. Вон, ДТП, вот видите, ДТП. Пахнули. Липовые, короче. Яблони даю им. Снег за место воды. Ну, как обычно, сено. Комбикорм пока не покупаю. Вот сейчас вот заеду. Где-то в воскресенье, может быть, даже в понедельник. Потому что у нас, считай, получается 20 число у нас суббота, мы работаем. Эта неделя у нас продолжительная, 6 дней рабочих. Получается, воскресенье, понедельник, вторник мы отдыхаем. Это получается 21, 22, 23 мы отдыхаем. До 20, короче, работаем. И вот посмотрим, что у нас с кормами там делается. На Юлдаше. На Юлдаш, короче, прокатимся. Потом прокатимся у нас есть на Радуге, которым дорогой тоже. Ну, посмотрим, короче, мне нужен пока 11. Я, короче, заказал Титан. Он сейчас выпустили его, короче, 1835 килограмм, но нам 35 килограмм хватит на неделю-две на 100 бролеров. А дальше будем покупать пока 6, пока 5. Потом у нас пойдет после 1,5 месяца где-то, пока 4 пойдет. Ну и для перепелов тоже посмотрим корма, какие есть у них. Ну вот, я смотрел, короче, от 7 недель он идет 1400 мешок. Мешок 35 килограмм, короче, у них там тоже Титан Агро. Тоже придется заказывать. Ну, ладно, посмотрим, как у нас пойдет. И надо уже откладывать денежку на походерку эту долбаную, которая стоит около 25 тысяч. Нам надо уже
потихонечку откладываем зарплаты. Больно так не тратимся. Ну вот, короче, все новости. Сейчас немножко поутихло, но все равно снега нету. Так, местами идет снег, местами бури, короче, метель. Но все равно с Москвы вот эта вот метель к нам пришла, все равно. Сейчас там заметает у них. Ну и к нам, походу, подбирается. Зевай уже. Вот Черниковский мост. Короче, на Черниковский мост заезжаем. Проспект проехали. Начинается за этим мостом Черниковка уже. Вот так вот, ребята. Едем, короче. Уйдем. Так, надо немножко повернуть за этим автобусом. Повернули. Вон, видите, там вот по левому краю техника работает. Вон, видите, снег убирают. Вот написали тоже в WhatsApp мне, в Телекомаке тоже уже заметает. Из Телекомак дошло уже, короче, метель. Ну, сейчас, короче, где-то около 2-3 дней, наверное, нас будет мести. Не более того, наверное, 100 пудов. Но мы уже привыкли к таким метелям, к морозам минус 30, минус 40. У нас там за городом все минус 40 бывает. Так что не больно переживаем насчет этого. А то в Москве там много переполох. Ох, там писец. Минус 30, снегопад, техника не справляется. У нас ближе к Сибири пофигу это. Это так, цветочки. Фигня. Вот у нас автомойки стоят вот. И работают, как обычно. Мороз, потому что подморозило. Тормозим. Ой, завтра на работу. Так, неохота. Ладно. Стоим, ждем, короче. Поехали. Вот, видите, метель заметает, ветер. Не столько снег, короче, идет, сколько ветер идет. Заметает снег, поднимает, заметает. Так что едем осторожно. На дороге гололед. Подморозило, короче, немножечко после вчерашнего. Едем тихо. Вот опять заметает поземка на дороге. Притормаживаем чуток. Но все равно снег добавляется. А я-то думал, что у нас снега нету. Он заметает. Странно. А тут сегодня увидел в новостях про Москву. Ну, значит, все, писец, значит, у нас так же будет сейчас. Но это конец зимы, он всегда такой. Всегда такой был. Метели, короче, снег. Он по жизни такой. Конец весны.
притормаживаем потихоньку. Поехали дальше. Так, выехали мы на Интернациональную. Недалеко до моего дома осталось, короче. Поехали мы, еще один мост. Едем, едем, едем. Это у нас на светофоре будет перекресток Свободы, Интернациональная. Он заметает, видите, ребят. Где у нас продаются запчасти к машинам. Вот впереди стоит вот этот домик, стоит автозапчастей. Тут вот еще один строит, видите, да? Вот. Строит еще один такой же. Ну, люди зарабатывают. Надо же как-то зарабатывать. Поехали. Вот он, этот автомагазин. Вот он. Большой. Нормальный такой магазинчик. Там есть все, короче. Но тоже бэушные иногда попадаются. Перекрашивают, зараза. Один раз не попалось. Когда у меня была семерка, короче, брал выхлопную трубу, она была перекрашена. Короче, краска на руках осталась. Вот такая вот фигня. Да, вот это у нас молочный комбинат. Вот сейчас мы будем проезжать Бельбиндан. Сейчас я вам покажу. Вот он у нас, молочный комбинат. Вот. Куры стоят, ждут. Вот он. Синенький забор, вот он, идет до сих пор. Вот. Так, подъезжаем. Нам поворот налево. Перекресток машиностроителей и Интернациональный. Вверх у нас будет, он заметает, видите как? Вверх у нас будет Первомайская. Что-то встал. Ну, ладно, постоим. Короче, вверх у нас будет, он там Первомайская наверх. Вот. А нам повернем туда, вон наверх, вдоль домов. Вот за этой машинкой. О, это маханул. Да, вот сюда, направо. Все. Почти что дома. Вот у нас рядом, видите, новая дорога на Шакшу, которая на Гастелло идет. Сейчас по ней ехали. А нам сейчас вот сюда вот. Налево будет. Там у нас газозаправочная станция новая тоже. Вот идет прям, чувствуется машина. Пойду прям. Вот газозаправочная станция вот стоит. А вот мой дом. Интернациональный 151. Поворотник. Вот заметает у нас капец всего. Видите, прям заметает. Сейчас повернем. Да, заметает конкретно в Черниковке, а на проспекте не так. Там немножко только всего. Чуть-чуть.
тут прям вообще капец заметает. А вот и мы. Я вот стою сюда вот поверх стоянки. Мне никто не мешает, и я никому не мешаю. Так, надо сейчас немножечко отъехать назад. Встать нормально. Так. Сюда вот так вот. Ага. Вот так ровненько встанем. О. Все. Мой. Вот мое окно. Все, ребята, давайте, всем покедова.